Моя прекрасная Людмила, по солнцу бегая с утра, устала, слезы осушила, в душе подумала, пора. На травку села, оглянулась, и вдруг над нею сень шатра, шумя с прохладой развернулась, обед роскошный перед ней, прибор из яркого кристалла, и в тишине из-за ветвей незримо арфа заиграла. Девица пленная княжна, но втайне думает она, вдали от милого, в неволе, зачем мне жить на свете боли? О ты, чья гибельная страсть меня терзает и лелеет, мне не страшна злодея власть, Людмила умереть умеет. Не нужно мне твоих шатров, ни скучных песен, ни перов, не стану есть, не буду слушать, умру среди твоих садов. Подумала и стала кушать. Княжна встает, и вмиг шатер, и пышный роскошь, и прибор, и звуки арфы, все пропало. По-прежнему все тихо стало. Людмила вновь одна в садах скитается из рощи в рощи. Меж тем в лазурных небесах плывет луна, царица ночи. Находит мгла со всех сторон и тихо на холмах почила. Княжну невольно клонит сон. И вдруг неведомая сила, нежнее, чем вешний ветерок, ее на воздух поднимает, несет по воздуху в чертог и осторожно опускает. Сквозь фимиам вечерних роз, на ложе грусти, ложе слез, три девы вмиг опять явились и вкруг нее засуетились, чтоб на ночь пышной снять убор, но их унылый смутный взор и принужденное молчание являли втайне сострадание и немощной судьбам укор. Но поспевшим рукой их нежной раздета сонная княжна, прелестно, прелестью небрежной, в одной сорочке белоснежной ложится почивать она. Со вздохом девы поклонилась, скорей как можно удалились и тихо притворили дверь. Что ж наша пленница теперь? Дрожит, как лист, дохнуть не смеет, холодеют перси, взор темнеет, мгновенный сон от глаз бежит. Не спит, удвоила внимание, недвижно в темноту глядит. Все мрачно, мертвое молчание, лишь сердце слышит трепетание. И мнится, шепчет тишина. Идут, идут к ее постели, в подушке прячется княжна. И вдруг, о страх, и в самом деле раздался шум. Озарена мгновенным блеском тьма ночная, безмолвно, гордо выступая, нагими саблями сверкая, арапов длинный ряд идет, попарно, чинно, сколь возможно, и на подушках осторожно седую бороду несет, и входит с важностью за нею, подъяв величественную шею, горбатый карлик из дверей.